Всем привет, с вами Илья. Сегодня я, как обещал вам, построил кухню с сигнализацией. Вот такая кухня. Но как же в нее попасть? Сейчас кнопочку уберем. Ай, это не кирпич. Это я нечаянно заходил, проверял, все там механизм работает или нет. Вот, смотрите, прикол. Это очень интересно, реально. И кайфово. Сейчас мы, может быть, умрем, могу сразу сказать вам по секрету. Сейчас все выгрузим. Ну, вы знаете, да, как делать мусорки там такое? Такое все дело, потому что это, я думаю, это все знают, это самый легкий секрет в Майнкрафте. Тут даже делать нечего. А ладно, это уже все. Ну, разве что редстоун. Поршень. Ну ладно. 5 поршней, я думаю, нам хватит. Все. Смотрите. Вот я иду ни с чего. Смотрите, вот сейчас я отбегу от дома. Я иду ни с чего, вижу, вау, крутой домик. Надо его ограбить. Становлюсь сюда. Нажимаю на кнопочку. Ой, а тут лава. Обойду-ка я лучше лаву. Нажимаю на вторую кнопочку. Да что такое? Что дом двигается? Эй, ты что ты двигаешься? Надо что-то наладить тут. Надо перейти на креативку. А то что-то там чуть-чуточку не получилось. Смотрите, поставим всегда один, чтобы... Апс. Ах, вот оно в чем дело. Ну все, теперь мы все наладили. Ну, я не знаю. Я, наверное, буду продолжать. Не, хотя нет, перейду на выживашку опять. Потому что на выживании интереснее играть. Скажите, выживашка, так я бы сказал, даже прикольней. Смотрите, становлюсь сюда. Ой, блин. Лава. О нет. Нет, вытащите меня, вытащите. Так и зомбиков убивать можно. Ой, правда, зомби к нам подбежал. А-то он уже загорелся. Видите, он какой тупой. Ёпарас, это он с топориком. Теперь... уже я сработал. Ёшкинка, да сколько их? Слушайте, сколько их тут? Они меня уже надоели. Ладно. Я нажал на... Сейчас сюда. Встанем, и они скупаются в лаве. Иди купайся. Иди в лаве купайся. Ты мне не друг. Ой-ой-ой. Ну, падай. Умный зомбар попался нам. Ладно, давайте умрем. А потом что-то придумаю. Скорее его долбать развяжу. Уходи, собака! Я из-за тебя видео не могу снять. Уходи, убирайся! Фух, убили его.
Люди, мы его убили. Поднимаем броньку, которая из него выпала. Хоть она и не очень такая удобная, но более-менее. Хоть какая-то хотя бы броня нужна. Сейчас будет очень весело, я бы сказал. Смотрите, ломаем. Раз, два. Сюда. Ай, не доломал. Во. Ну, берем кнопочку или ключ, или рычажок, как хотите. Что-то нормально. Это вам по желанию. Хоть кнопка, хоть. Смотрите. Сейчас погрызем гнилой плоти. А, все, уже нельзя. А это отравленная, походу, уже. О, нет. Сейчас опять еще упадем. Ставим сюда кнопочку. Заходим. Тут мы моем руки. Это телевизор такой мини. Телек. Это лампа, которая помогает нам еду делать тут. А это, дорогие друзья, холодильник. Да, холодильник. Не верите? Смотрите. Ай, это что такое? Картина. О, это ёшкин кот. Тадан. Вот, хамням. Поели. Вау, яблочко. Прикольно, скажите. И теперь у меня поглощение, регенерация. Давайте уже посмотрим, что еще у нас есть в холодильнике. Курочка. Крылина. Ой, это... Вау, зачарованное яблочко. Стейк. Таёшкин. Еще один стейк. Золотое яблочко. Я думаю, этого нам достаточно. Вот и еда у нас. Смотрите, сейчас я вам покажу, что это. Этот холодильник было очень легко построить. Просто раздатчики. И все. О, я же забыл еще морковочка. Ай, жалко, что мы не голодные. И вот теперь... Ай, не успел. Ура! О, нет! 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 Надо было яблоко есть, протупил я. Хотя бы одно яблочко оставили. Уи! Нет, нет, нет! Нет! Ну, я думаю, что вам понравилось это видео. Ставьте лайки. Ваша поддержка для меня много чего стоит. Подписывайтесь на канал. В следующем видео я буду рассказывать про легендарных карт в Майнкрафте. В Clash Royale. Там будет шахтер, дракон этот. Знаете, добавили дракона. Всем пока, ставьте лайки.